Утро начинается не с кофе, а с жирного мопса, который требует еду. Посмотрите, как он бегает на задних лапках. Это собака, у которой они болели. Покормив Ричарда, я поехал в Леруа для того, чтобы выбрать плитку на фартук. Пока есть такая возможность, взял кусочек нашей столешницы и прошелся по вариантам плитки, которые продаются в магазине. После чего выбрал наконец-таки мойку для нашего инвестпроекта. Успел зайти и купить переходники для подключения вытяжки. И быстренько сбегаю из Леруа, потому что народа стало очень много. После Леруа приехал в Мир обоев, забрал наконец-таки наши обои в инвестиционную квартиру, которую мы ждали лишних 3 дня. Все поднял. В квартире уже начались работы по шпаклевке стен в первый слой. Надеюсь, быстро высохнет, и мы сможем поклеить обои.